Всем огромный привет! Меня зовут Алена, и в сегодняшнем видео я вам покажу, как я делала свой камин. Но я его еще не доделала. Кто-то смеялся и не понимал, почему выкладываю новогоднее видео с начала ноября месяца, но, как вы видите, я совершенно ничего не успела. У меня еще несколько видео в запасе, которые хочется вам показать, но иногда начинаешь думать, что ты просто не справишься. Так вот, я делала камин. Камин раз делать, так делать. Я решила уже его сделать таким более реалистичным. Использовала я в работе картонные коробки, картон. Я постепенно вам все расскажу. Ничего не доделала. Самое главное, я не обратила внимания на сам свой плинтус и на ширину столешницы, поэтому у меня угол не под 45 градусов. Но муж обещал, что поможет исправить. И осталось его покрасить. Покрасила я пока снизу в один цвет. В дальнейшем еще хочу покрасить столешницу, плинтус и вот эти выступающие части в коричневый. Придать ему такой деревянный вид. Надеюсь, что получится. И чтобы было сверху типа дерева, снизу белый кирпич. Поэтому все еще будет заканчиваться, но у меня такое чувство, что Новый год я отпраздную с таким недоделанным камином. Ну и ладно, до следующего Нового года я его доделать успею в любом случае. Стоять он у меня также будет и летом, я его не буду никуда прятать. Всегда мечтала о камине, поставить в квартире его невозможно, поэтому будет пока что вот в таком виде. Ну а теперь давайте приступать, и я покажу все, что я для него использовала. Всегда самым страшным и самым ужасным, нам кажется, это начать. Ведь настолько длинная и долгая работа и масштабная, так сказать. Я использовала 4 коробки. Где взять коробки? Самый простой вариант. Сходите в магазин, сходите в аптеку и попросите. Это самый проверенный вариант. Мои коробки с аптеки от каких-то медикаментов, они как раз 4 одинакового размера и мне подошли. Склеила я их сначала скотчем, а затем использовала клей-титан. Кстати, недавно, когда я делала в детский садик куб, может кто-то видел, я использовала именно клей-титан, и с тех пор бумагу я клею только им. Даже горячий клей не клеит так хорошо, как этот. Склеиваю по 2 коробки вместе, размер может быть разный. Кстати, шаблон, даже не шаблон, а схему по сантиметрам я оставлю в описании к этому видео, так как я хочу, чтобы мой камин был устойчивый, плотный такой весь. Я решила еще обклеить свои коробки и картоном. Кстати, обязательно поинтересуйтесь у своих знакомых. Возможно, где-то кто-то работает на какой-то мебельной фабрике или в магазинах. Там всегда есть картон, который выбрасывают. Смазываю клеем и прижимаю все книгами для того, чтобы у меня все хорошо склеилось, ничего не съехало. Также моя помощница всегда со мной, поэтому работаем с ним вместе. Вечером я забрала дочку с садика, и мне нужен был лист пенополистирола. Можно использовать, конечно, пенопласт, но он более мягкий. Пенополистирол, он более жесткий и не так крошится, как пенопласт. Поэтому после того, как я забрала дочку, мы пошли в магазин. Недалеко от моего дома есть строительный гипермаркет. Мы отправились туда. На улице снег, и мы, как всегда, с санками. Зашли в магазин и начали искать нужный нам отдел. Ищите отделы, где продается пенопласт. И вот мы нашли ту самую плиту. Да, цена в белорусских рублях. Не путайте с российским. Сейчас у нас все магазины заполнены просто новогодними украшениями, и хочется хоть чуть-чуть показать вам. Все, что было необходимо, я купила, и мы снова на санках отправились домой. Кстати, для мамы, как по мне, самый удобный транспорт – это детские коляски и санки. В них можно перевозить все. Мой клей высох, и на следующий день выходной, и уже у меня появилась еще одна помощница. Поэтому в кадре будет мелькать уже не 4 лапы, а еще 2 лишних ноги. Мои боковые части склеены, теперь нам нужна сама серединка. Можно ее делать прямой и туда между просто всклеить коробки. Я же вырезала вот такую штуку и буду ее туда вклеивать. Переворачиваю, на полу это делать очень удобно, и в этот момент я использую термоклей. Наношу на все углы и все хорошенько закрепляю. Надеюсь, вас не будут смущать красные труселя, которые будут бегать часто на заднем плане.
Теперь нам нужно еще сделать внутри нашего камина, не знаю даже как назвать, но, короче, закрыть часть, чтобы когда мы влезем вовнутрь камина, сверху у нас тоже было все красиво. Я тоже это делаю из гофрированного картона, выгибаю его и приклеиваю на термоклей. Знаете, я когда начинала делать свой камин, мне казалось, что я его вообще никогда не закончу. Да, я его еще не закончила до конца, но по крайней мере начало есть. Сделали. Теперь закрываем заднюю часть своего камина. Я тоже это буду делать картоном. Наношу клей, хорошо его наношу, чтобы у нас все хорошо приклеилось. И закрываю все картоном. Снизу картон я не обрезала, так как все равно я там буду приклеивать основу нашего камина. И как раз нам все с обратной стороны закроет. После того, как у меня все хорошо приклеилось, я разрезала свою плиту на две части. И теперь нам нужно соединить весь камин в одно целое. Использую при этом тоже клей титан. Как-то полюбился мне этот клей, поэтому сейчас очень часто я его использую именно в таких больших работах. Обязательно смотрите, выставляйте, чтобы ваш камин со всех сторон был одинаковый и все у вас было красиво. Таким же образом приклеиваю и саму крышку. И в принципе, на этом можно сказать, что камин готов. Готов только потому, что сейчас вы его можете как покрасить, как задекорировать любой цвет, приклеивать кирпичи, не приклеивать, это уже по желанию каждому. Так сказать, это основа самого камина. Теперь уже дело за вашей фантазией. Людей в мире много, вкус у всех разный. Я для декорирования буду использовать плинтус. Широкий плинтус, он у меня, по-моему, приблизительно 8 сантиметров. Ну а также для кирпичей вы можете взять тонкий пенопласт. Посмотрите, самый тонкий, по-моему, он сантиметр идет или сколько, не помню уже. У меня были вот такие штуки. Их обычно одевают на двери при транспортировке. Поэтому у меня таких штук было много, и в течение недели вечерами я сидела и вырезала кирпичики. Навырезала я себе вот такую целую коробку. В итоге они мне все не понадобились, немного осталось, но тем самым делала я их много. Сколько их, я не считала, потому что на это уходит очень много времени, а как оказывается, времени у меня совсем не хватило. Я брала, разрезала эти полоски, делала кирпичики нужного мне размера, срезала все боковые части и немножечко затирала наждачкой. Мусора было много, времени ушло много, но ничего, это того стоит. Также с пенопласта я сделала две вот таких штуки. Как их делать, сам шаблон тоже будет на схеме. Их я буду приклеивать под столешницы. Это так называемые держатели столешницы. А уже между ними буду приклеивать плинтус. В итоге у меня на всю работу ушло 2,5 банки такого клея. Но, как по мне, по-моему, это вышло намного дешевле, чем использовать термоклей.
И теперь, после того, как я приклеила свои держатели для столешницы, кусочек плинтуса, я начала приклеивать сами кирпичики. Ну и еще, мои кирпичики получились не все идеально ровные. Как я дома смеялась, говорила, что это камин из бэушных кирпичей. Но ничего, итог мне нравится. Постепенно я все приклеила, где срезала лишнее, где добавляла. И на обклейку всего камина у меня ушел почти целый вечер. Так как у меня было кирпичей много, я решила еще обклеить кирпичами как внутреннюю часть, боковые части, также и внутри сверху, для того, чтобы камин со всех сторон был в кирпичах. Для того, чтобы камин выглядел еще более интересным, сверху я решила тоже выложить кирпичики. Плюс клея в этой работе, потому что мы можем подвигать их, и клей так быстро не застывает. Знаешь, что, по-моему, в некоторых местах этот клей продают как клей дракон. У нас клея дракона нету, но есть клей титан. Выкладываю сверху все красиво, аккуратненько, и таким же образом закладываю своими кирпичами все стороны и оставляю все сушиться. Оставляла я сушиться на ночь. В итоге на всю работу по склейке камина и кирпичиков у меня в среднем ушла неделя. После того, как я наклеила полностью все свои кирпичики, я делала это уже поздно вечером, я взяла самую простую шпаклевку, развела ее до густого состояния и зашпаклевала все вот эти вот швы. Я надеюсь, вам понравился результат моего камина. Окончательный вариант самого камина я уже снимать не буду. Я думаю, как покрасить вы уже можете придумать сами. Но фотографии я тоже обязательно выставлю как и в моей группе ВКонтакте, в Инстаграме, также и здесь на Ютубе в сообществе. Поэтому следите за новостями. Если не подписаны, подписывайтесь на мой канал. Ну и не забывайте нажимать на колокольчик, чтобы не пропускать мои следующие видео. Пока-пока!